Готовы? Начали. На левую руку. Бою. Готовы? Начали. Стоп. Право. Бою. Готовы? Начали. Внимание! Спортсменки Черкасов, Андрюшин, Солдатов. Пройдите в комнату вызова на контроль оружия. Стоп. Боец слева, боец справа. Вам предупреждение за пассивное ведение боя. Бою. Готовы? Начали. Внимание! Представителям Омской области, Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Пройдите в директорат. Омская область, Санкт-Петербург и Ленинградская область. Пройдите в директорат. Боец слева, в бою. Второй период. Готовы? Начали.
На правый укол. К бою. Готовы? Начали. К бою. Готовы? Начали. Представители Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Победитель Санкт-Петербург и Ленинградская область. Пройдите ресторан. Она стоп дала на укол. Что это? Нет, она дала стоп, а потом укол загорелся. К бою. Хорошо, а почему тогда вы не засчитали? Мы первоначально почему вы тогда не засчитали? К бою. Готовы? Начали. К бою. Готовы? Начали. Стоп. Вместе с уколом стоп. На укол стоп. Стоп был или нет? Был. Тогда зачем засчитать? На укол стоп был. Юра, вместе с уколом стоп был. Тогда считается. Спросил, не вместе или был стоп или нет?
Готовы? Начали. К бою. Готовы? Начали. К бою. Готовы? Начали. К бою. Готовы? Начали. Обоюдный укол. К бою. Готовы? Начали. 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 Обоюдный укол. К бою. Готовы? Начали.